Надо выталкивать. Как? Поехали. Часов в лесу. Так тихо. А вот где Юсуп, он же отсюда никогда не вылезет. Хорошо, я ему телефон дал. Его даже не слышно. Ладно, через час приедет, наверное. А как ты так тут здесь сел, а? Ездюк. Давай назад. Готов? На нейтралке стоит? Да. Не, на скорости стоит. Не, вот я же сцепление. Палец я чуть не отрубил, говорит. Ручка поломалась. На ровном месте.
Не торопись. Глубоко. Уху-ху! Ух, блин! А!
Давай ты первый, я за тобой проеду. Я первый?